Герои, которых мы привыкли видеть в кино, отличаются от настоящих, тех, кто среди нас. У них нет суперсилы, крутого костюма, маски. А вот опасности, с которыми они сталкиваются, реальны. В отличие от кино, их нельзя срежиссировать. В этом году было немало историй, когда наши земляки своими поступками вызывали гордость, благодарность и восторг. Один спас бабушку от лжебанкиров, другой вытащил из воды утопающего, третья остановила на ходу автобус, когда его водитель скончался на месте. Анна Зубарева лишь о некоторых супергероях 2020 года. Перебралась сюда, схватила за руль, в таком положении ехала, так как тут шофер был, и до тормоза не достать. Тот день Анна Чистякова, младшая медсестра Республиканской клинической больницы, помнит до мельчайших деталей. 115-я маршрутка в город, улыбчивый и знакомый водитель. В какой-то момент, прямо во время движения, мужчина теряет сознание, а навстречу 2 КАМАЗа. Анна бросилась к рулю и вывернула на обочину. Автобус, он уже выезжал навстречу, один КАМАЗ пролетел мимо, вот тогда у меня были глаза шире, чем мои очки. Была удивлена и взглядом, сразу смотря наперед, вижу еще 2 КАМАЗа, и это очень быстро, близко. Естественно, тут надо уже действовать. Я вырулила руль, моя цель была вырулить и остановить автобус. Новость о том, что медработник из Сыктывкара на ходу остановил автобус, водитель которого скончался в пути, вмиг разлетелась по всей стране. Героическую историю жительницы республики опубликовали на сайте народного проекта «Гордость России». А в декабре этого года Анну за недюжинную смелость наградили в Краткеросе. Сегодня женщина признается, даже сама не ожидала от себя такой храбрости. Вначале было просто удивление. Страх и шок испытала потом, когда пришло понимание, чем могло все закончиться. Не по себе до сих пор и пенсионерки из Сыктывкара Нине Поповой. Она этим летом столкнулась с мошенниками. Аферисты позвонили, представились сотрудниками банка. Перевести на свой счет хотели 360 тысяч рублей. Вы должны молча идти в Сбербанк, не рассказывать им ничего, потому что мошенники среди ваших сотрудников. Я сняла все эти деньги, наложила в сумку. Там полная куча сумок. Он все на связи. Вы не разговаривали со Сбербанком? Нет. Не разговаривал. К счастью для героини истории, деньги все же удалось сохранить. Помог неравнодушный прохожий. Сергей Курносенков вмешался в разговор. Однако беседы у него с мошенниками не получилось. Злоумышленник бросил трубку. Сразу после женщина обратилась с заявлением в полицию. Слышал по телефону то, что просят положить деньги на счет. И так, в грубой форме. Решил спросить, кому деньги, куда вносите, что случилось, может, помощь нужна. Но она объяснила то, что вот позвонили с банка, сказали, если сейчас деньги не перекинут, то все деньги у нее сгорят. Так как мне вот тоже часто звонили, я понял, знаю, что за схема. Сказал то, что мошенники. Еще одно, на этот раз буквально предновогоднее чудо, случилось не так давно в столице Коми. Героями уже стали 3 18-летних молодых людей. Они спасли 2 мальчиков, 11 и 12 лет, которые провалились под лед на набережной в районе парка имени Кирова. В планах у них, конечно, не было устраивать трагедию. Всего-то хотели прогуляться после тренировки по вечернему берегу Сысолы. А вот о своей безопасности не подумали. К счастью, рядом оказались подростки. Они сразу же кинулись вытаскивать детей из полыньи. По словам юных героев, им тогда было не до страха. Мы остановились на месте, чтобы из рюкзака что-то достать, и услышали вот «помогите». Да, мы сперва подумали, что мальчики шутят, но все-таки решили проверить. Вдруг все-таки они шутят. Идем, включили фонарики, смотрим и видим 2 головы торчат из льда. Мы бросили рюкзаки и побежали спасать. То есть мальчики легли на лед и стали тянуть за руки их. Я освещала, потому что было очень темно, ничего не видно. В ледяной воде мальчики были пару минут. По словам сотрудников ГИМС, ребята родились в рубашках. Случайные прохожие отвели их отогреться в рядом стоящий Республиканский центр дополнительного образования. Туда же и вызвали скорую помощь. Не зря учили ОБЖ, аккуратненько соблюдая все правила. Плавали прямо, держались за лед. Мы сами первое время ничего не понимали, мы ходили в каком-то небольшом шоке. Медики и спасатели по прибытии на место осмотрели пострадавших. Дети травмы не получили и в госпитализации не нуждались. У братьев было лишь легкое переохлаждение. Их отогрели и доставили домой к родителям бригадой скорой. Медики, полицейские, пожарные, волонтеры и просто неравнодушные к чужой беде люди. Их всех без преувеличения можно громко назвать героями.
Хотя зачастую они не носят медали, не имеют грамот, премий и большой огласки своим делам. Совершают отверженные поступки не для выгоды, а потому что по-другому не могут. Анна Зубарева, телеканал Юрган.